Приветствую вас, многоуважаемые подписчики. С вами снова Лебедь Белая. Хочу предложить вам сегодня чакровый расклад. У нас будет 11 позиций. Давайте будем начинать. И первая позиция – это Муладхара. Где расположена эта чакра? Это основание позвоночника и копчик. И она отвечает за физическое здоровье вообще в целом вашего организма, за ваш жизненный тонус, за энергию, которой сегодня вы наполнены. Давайте посмотрим, что же у вас на данной чакре. Ага. Сегодня не очень хорошо у вас в плане физического здоровья, возможно, есть какие-то проблемы. Может быть, это какое-то заболевание, которое вас беспокоит. Я думаю, что это, скорее всего, хроническое заболевание. И оно вам на сегодняшний день приносит много проблем, потому что вы пока преодолеть его не можете. Еще можно сказать, что у вас оно такое вяло текущее состояние, то есть вы не можете пока преодолеть это состояние, и энергия у вас, она такая медленная, вы не очень энергичны, у вас такое сдерживающее состояние на сегодняшний день, и поэтому вам немножко грустно и печально, так как вы не можете эту болезнь преодолеть, то есть выздороветь, а также, может быть, не можете понять, в чем причина, откуда эта проблема исходит. Давайте посмотрим, в чем же проблема. Проблема, наверное, заключается в том, что у вас недостаточно информации, и самое это главное, наверное, недостаточно желания, чтобы побольше узнать о вашей болезни, о методах лечения этой болезни и так далее. То есть вы как бы немножечко потеряли энергию, но вам необходимо восстановить это состояние. То есть вы думаете об этом, постоянно накручиваете, переживаете, но по факту-то вы не делаете ничего. То есть у вас все уходит на ментальный уровень, просто на уровень размышлений. А чем больше вы размышляете, тем больше вы себе придумываете разных страхов от незнания, естественно, и возникает еще большее состояние напряжения, и процесс не меняется, то есть вы находитесь все в том же состоянии. Что же вам надо сделать, чтобы вот эту энергию улучшить? Ну, во-первых, надо навести порядок в голове, то есть он на сегодняшний день у вас там просто хаос и бардак. Во-вторых, нужно себе сказать: да, все, стоп, вот это я все знаю, вот это я себе придумала, давай сейчас начнем все сначала. И, может быть, стоит обратиться к какому-то хорошему специалисту, который имеет очень большой опыт в таких заболеваниях или в таких проблемах, с которыми вы столкнулись в плане физического здоровья, и обратиться вот именно к этому человеку. Вот я вижу, что это хороший специалист, который может разбираться во всем. Но вам страшно двигаться вперед, вы боитесь еще, видимо, что-то услышать, но здесь вот вариант только один. Я думаю, что здесь нужно заручиться поддержкой близкого человека, которого вы любите, и вместе с ним идти вот в это неизведанное новое, для того, чтобы прояснить, а что с вами происходит. Не бойтесь, вы человек, который способен понять, принять, что с вами происходит, и осознать эту информацию. Посмотрите, свиток в руке как раз об этом говорит. И высшие силы вас защищают. Вы видите птицу, которая обнимает нашего воина воздуха. У вас все будет хорошо в этом плане. Поэтому жизненный тонус у вас будет подниматься благодаря тому, что вы начнете заниматься своим здоровьем и перестанете накручивать непонятные себе какие-то вещи в голове. И непонятную информацию собирать, не подтвержденную достоверными источниками и с помощью хороших специалистов. Вот такая у нас картинка в плане Муладхары, поэтому займитесь обязательно здоровьем, это очень важно для вас. Вторая Сватхистана. 2-3 пальца ниже пупка примерно она находится. Здесь у нас идет разговор о здоровье ваших половых органов, вообще о состоянии вашей сексуальной жизни, вообще о вашей даже магической силе можно в данном случае говорить. Ну и можно говорить о ваших вредных привычках.
Ну, давайте посмотрим, что здесь нам карты скажут. Ну, здесь вы достаточно четко представляете, что с вами происходит, понимаете себя. И здесь, наверное, 15-й аркан нам говорит о том, что есть некие привязки. Может быть, вы любите употреблять что-то, не очень хорошие вещества, которые, в общем-то, как вариант и складываются на то, что оказывают, вернее, свое влияние на ваше здоровье. Поэтому здесь нужно себя пересмотреть обязательно. Потому что вы человек, который способен менять свою жизнь. Вы человек наполненный, человек, который знает, что хочет. Поэтому, может быть, небольшое усилие в преодолении вот тех проблем, с которыми вы сейчас столкнулись. Приведите себя в порядок. Вы человек добрый, вы человек открытый, вы человек готовый к взаимодействиям. То есть вот в этом плане я вижу, что у вас все замечательно. Ну и сейчас, наверное, не время находиться в каком-то одиночестве, замыкаться в себе, в своих проблемах, а наоборот стоит выйти наружу, как говорится, и начать взаимодействовать. Но вы вот на сегодняшний день находитесь в неком застое, то есть пребываете в таком унынии. Я не вижу дороги, не вижу пути. Вот я лучше там посижу в берлоге и поплачу над тем, что со мной происходит. Потом весна, может быть, придет, я выйду, а там уже буду решать. И сейчас уж как есть, так есть. Вот ваше состояние. Но ведь вы сильный человек. Посмотрите, медведь в берлоге находится. А ведь медведь – это очень мощное животное, обладающее просто магической силой. То есть вы способны управлять лесом и управлять вот этим всем лесным хозяйством. Так что же вас останавливает? Да? Вот это вот как раз зима, да, которая на сейчас, к сожалению, у вас в душе. Вы человек, который не будет обманывать. Человек, который способен на высокие чувства и любовь. Вот такой вот вы уникальный вот в этом плане человек. И видите, вы способны не только на любовь, а вы способны еще и дарить любовь, дарить счастье близким. Вот такие вы в плане второй чакры Свадхистаны. Следующая чакра – это Манипура, солнечное сплетение. Давайте ее посмотрим. Ну, здесь все, что связано с вашей социальной жизнью. Тоже очень интересно. Сюда можно отнести ваше материальное положение, ваше положение в обществе, в общем, волевые характеристики, то, какой у вас характер, например, способность противостоять различным проблемам, с которыми вы сталкиваетесь. Вот давайте как раз посмотрим. Сейчас, получается, вы как бы стараетесь и понимаете, что лежать на койке ни в коем случае нельзя. И находиться вот в этом состоянии закрытой комнаты вообще нельзя. То есть вы делаете внутренние усилия для того, чтобы вырваться к солнцу. Посмотрите, вы молодец. То есть в глубине души вы это понимаете. То есть я вижу, что начнется преодоление, и вы будете двигаться вперед, потому что вы обладаете очень мощной энергией. Смотрите, солнечные карты пошли. То есть в плане, может быть, как раз эта социальная жизнь, она и может вытащить вас вот из этого плачевного состояния, в котором вы оказались в плане физического здоровья. Поэтому надо вперед двигаться в социум. Вот. Потому что у вас нет энергии на сегодняшний день, поэтому надо идти в социум и общаться с людьми, взаимодействовать. Не надо замыкаться, уходить в себя и оставаться одному вот с внутренними рассуждениями, потому что это на данном этапе, наверное, вам не поможет, а наоборот еще больше вас разрушит. Преодолевайте свою внутреннюю борьбу и вперед. Вы способны, у вас такой характер, который способен преодолевать препятствия. А еще вы человек очень милосердный в том плане, что вы можете людям помогать, поддерживать. И я думаю, что Вселенная ответит вам тем же. Но так получается, что вы вот на сегодняшний день все равно сдерживаете свои контакты, свои социальные взаимодействия. Посмотрите, у вас внутренне вы хотите вырваться вот из этого замкнутого круга, но все равно вы себя сдерживаете. А что сдерживающим фактором является?
Сдерживающим фактором является то, что я не хочу двигаться, и ваша, видимо, все-таки вот эта болезнь, которая вас беспокоит. Поэтому все-таки первое, что вы должны сделать, это идти к специалистам. Обращайтесь, пожалуйста, не лежите и не находитесь в статичном состоянии. Древние люди, пожилые люди говорят, движение – это жизнь. Следующую чакру мы посмотрим. Это центр груди, уровень сердца, так называемая анахата, то есть сердечная чакра. Ваше эмоциональное состояние, ваша личная жизнь. Может быть, тут еще что-то есть, которое вам дает грустнуть. Но здесь вы чувствуете, что у вас все хорошо. Воздух, да, жезлы. Но не хватает энергии, да, вашей, нет эмоционального притока, радости эмоциональной. Потому что вы не можете принять какого-то очень важного решения в своей жизни по отношению к мужчине, То есть есть мужчина, которого вы почему-то не хотите принимать и решить по поводу него. Может быть, вот это тоже является вот разрушающим моментом. Ваша душа все равно туда тянется. Вот что интересно. А почему вы его перевернули? Что такое? Он вам принес, видимо, какие-то воспоминания, приносит какие-то воспоминания. А что за воспоминания? Ну, когда-то он, может быть, неправильно сказал, неверно что-то сделал. И вот это привело к тому, что вы отчасти в нем разочаровались. Вот такая картинка, может быть, еще я могу наблюдать. А что нужно сделать? Вы почувствовали, что как бы мир уходит из-под ваших ног. Ну, примите эту ситуацию, да, жизненную. И здесь нужно просто принять решение, не надо ждать ничего. Вот в чем картинка. А вы, видимо, боитесь. Может быть, боитесь поговорить, боитесь, что не получится. У вас какие-то вот такие внутренние страхи и суеверия. А это мужчина, который хотел бы с вами связать свою жизнь. Следующее – это вишудха. Низ горла, еременная впадина. Здесь мысли, вот, насколько вы беспокоитесь, или у вас все хорошо. То есть о чем вы думаете? Тут можно посмотреть также ваше творчество. Может быть, отсюда стоит черпать энергию. Угу. Двигаться, да, то есть вот смотрите, вы человек энергичный, человек творческий, который хочет что-то менять внутренне. И вы по своей сути, вы победитель, то есть вы стремитесь к тому, чтобы реализоваться в жизни. Может быть, здесь найти свой потенциал и найти какие-то контакты. Но контакты пока вам приносят, к сожалению, негатив. Поэтому надо меняться, а вы поменяться не можете. У вас идет такой вот остановка какая-то. Остановка, и даже в творческой части идет остановка. И мысли такие, что не хочу, не надо. Да, слишком мне тяжело, зачем мне это нужно? И вот тут, как, конечно, и вот тут. Вы чувствуете себя некой жертвой. То есть вот да, вот со мной так произошло, и я лежу и себя жалею отчасти. Интересно. Что ж вам так трудно-то? Моя мечта не сбылась. Моя мечта не сбылась. А если в творчество уйдете? А вот если в творчество пойдете, начнете шить, рисовать, что-то интересное создавать, может быть, руками, то у вас, посмотрите, какая энергия. То есть, может быть, стоит переключиться, еще раньше тоже говорили, клин клином вышибает, и это спасение бывает для человека в его жизни. Вот так вот, уходите в творчество. Это то место, где вы можете наполниться. Аджна, центр лба. Способности видеть, осознавать свои цели, свой путь. Способны вы сегодня к этому? Пока нет, пока вы не готовы это осознать и принять, что со мной происходит. Вы чувствуете, что не хочу я упираться, делать что-то. Не хочу. Почему не хочу? А все разрушено, и смыслов никаких я не вижу.
У меня упадок сил, я не хочу. Вот так вот. Такая грустинка у вас на сегодняшний день живет. То есть вот в неком тупике я сегодня нахожусь. Да, у меня не получается. Так вот оно несправедливо в жизни так все сложилось. И никуда это все не выливается во что-то позитивное. Но вы должны понимать, что у вас есть выбор. И у вас интуиция вам этот выбор подсказывает, что будет удача. Просто прислушайтесь к своей интуиции. Семерка Сватхистана. Это макушка. Вообще уровень жизни в целом, степень удовлетворенности. Степень удовлетворенности, вы видите, вы как бы смотрите на свою жизнь, так смотрите на нее и думаете, а стоит ли еще что-то там делать? А стоит ли дальше развиваться в жизни? Вроде бы все, да, все, что есть у меня уже на сегодняшний день достигнуто. Я отворачиваюсь от всего и ухожу в какой-то новый поиск. Вот может быть вот этот поиск как раз вам нужно сделать. Не зря вам эта болезнь дана, и вот это состояние тяжелое, эмоциональное и физическое состояние для того, чтобы вы пошли в поиск. Посмотрите, как души плывут по реке и пытаются найти прибежище своей души. Вот вам тоже нужно отправиться в это путешествие. Вам дает сознание эти сигналы. Прислушайтесь, пожалуйста. У вас внутри этот сигнал есть, но вы его не слышите. Если связь вот, у вас с миром, инсайты, пока вот я вижу, что связи, вы не слышите Отца, вы не слышите Вселенную. Но вы знаете, что вы очень гармоничный человек, и у вас должно все в жизни быть хорошо. Вот это здорово. То есть вы пока не слышите, но вы уверены в том. Вы как вот некий искатель, который пытается что-то еще найти в этой жизни. А я хочу сказать, что Всевышний рядом с вами. Прислушайтесь. И чем быстрее вы это сделаете, тем будет лучше. Какие уроки вы прошли? У вас очень большой жизненный опыт, но вы почему-то не можете оценить тот опыт, который вы прошли. И сказать спасибо миру за тот опыт. И у вас опыт в плане партнерства тоже очень хороший, и вы тоже почему-то не хотите оценить этот опыт. Перестаньте внутренне конфликтовать и переоцените себя. Вы воин воды, вы человек, который способен к позитиву, но вы сейчас не хотите уходить в это позитивное состояние. Еще. Вам необходимо перерождение. Посмотрите, наступил момент, вам нужно перейти в новое состояние. И вам никто не поможет, кроме вас. Найдите источник. Сейчас у вас этого источника нет. А я думаю, что этот источник будет в вашем творчестве. И тогда вы наполнитесь, вы будете чувствовать себя и в материальном аспекте хорошо, и в душевном аспекте хорошо будете себя очень чувствовать, и почувствуйте себя управителем своей жизни. Посмотрите, как здорово все переворачивается. Ну и совет от карт. У вас сейчас момент наступил. Вы получили от Вселенной шанс. Используйте этот шанс. Не отказывайтесь. Не отказывайтесь. Вот он выбор. Я меняюсь или я отказываюсь. Вы человек. Посмотрите, как красиво. Богиня воды. Вы девушка-лебедь. Вы человек-лебедь. Как символично с названием моего канала. И вы знаете, что вас еще поддерживают близкие ваши. Не только которые сейчас рядом с вами, а которые еще где-то далеко. Поэтому успокойтесь, они рядом с вами. Итак, большое спасибо. Спасибо большое за то, что вы приходите на мой канал, смотрите мое видео. Вся информация под видео. Приглашаю вас на личные консультации. Обращайтесь, всегда рада помочь, поддержать. До новых встреч. Всего хорошего.